Всем привет! Сегодня на распаковке 3 посылки. Итак, первая посылка — это часы-будильник. В комплекте идет кабель для подзарядки. Часы выполнены под дерево, то есть внешне это выглядит как брусок такой дерева, и в одной из сторон есть дисплей. Так. Часы должны работать как от батареек, так и от сети. Сейчас попробуем включить. У меня есть пауэрбанк. Выглядит очень ярко, то есть светит зеленым. Есть также варианты голубом, белом, красном и других цветах. Часы показывают температуру, в том числе могут работать как будильник. Есть вариант постоянного отображения времени и вариант, когда дисплей пропадает, приходится сверху пробуждать часы. Такие часы. Следующая посылка — это крепление для автомобиля. Например, можно крепить видеорегистратор. Брал я его для того, чтобы использовать экшн-камеру SJ4000 в автомобиле в качестве видеорегистратора. Цена была около 300 рублей, то есть 50% скидка. У других продавцов цена на это крепление около 500-600 рублей. То есть решил попробовать такое крепление. Смысл в том, что оно крепится на зеркало заднего вида. Это место крепится на зеркало. Здесь можно прикрепить, например, вот такой видеорегистратор. И таким образом спрятать его за зеркалом. И, например, не снимать. Так, последняя посылка шла около месяца. Оценили ее в общей сложности в $6. Здесь находится 2 переходника с разъемом microUSB на Lightning для айфона. Стоимость переходников около 50 рублей. Опять же, я покупал со скидкой, то есть сейчас цена, возможно, чуть дороже. Один белого цвета, другой серебристого, золотистого такого цвета. Сделан из пластмассы, но достаточно качественный. Есть указана фирма, MC Dodo называется. Здесь есть штрих-код, да, есть поле для стирания. На сайте официальном mcdodo.com.cn можно проверить оригинальность продукта. Сейчас проверим, как будет заряжаться iPhone.
Зарядка идет, но пишет, что аксессуар не поддерживается. Но я думаю, это ничего страшного. Хотя нет, зарядки нет. Проблема была в некачественном кабеле. Вот я взял другой кабель, вставил переходник, проверяем работу. Зарядка пошла. На этом у меня все. Спасибо всем, кто смотрел обзор, распаковку. До скорой встречи.